Доброе утро, калмыки! С вами Валерия Бугаева, и это «Утро Калмыкии». Физические упражнения были придуманы человечеством довольно давно, и это понятно. Первобытный человек отлично бегал, лазил по деревьям и умел далеко бросать камни. В противном случае он бы просто погиб от голода, в драке с соплеменником или же был растерзан хищником. Кроме того, до наших дней дошло немало древних фресок, на которых изображаются люди в процессе тренировки тела. Таким образом, люди старались быть в движении всегда. Например, в 60-х годах прошлого века существовало такое понятие, как производственная гимнастика. Очень многие пожилые люди до сих пор ее вспоминают. Предлагаю продолжить эту замечательную традицию и начать делать утреннюю гимнастику прямо сейчас. Здравствуйте, меня зовут Кирмен, я инструктор Пор-де-Бра. Пор-де-Бра – это грация, это здоровая спина, это свежий взгляд на мир. Пор-де-Бра – это сплошное вытяжение. Установили свои стопы, ощутили свои стопы. Делаем вдох глубокий, выдох, вдох, плечи наверх, вниз. Хорошо, начнем с шеи. Круговые движения. Добавляем плечи. Колени. Хорошо, руки. Тянемся макушкой. Две руки. Круг правой рукой. И обратно. Круг левой. И обратный реверс. Еще. Дышим. Еще. Хорошо, две руки вниз. Наверх. Еще. Вниз. И наверху. Круг правой. Левой. Еще. Хорошо, ноги. Еще. Левой. Хорошо, и с правой. Становимся, выпрямляем. И руки на поясницу с прямой спиной. А здесь делаем выдох. Еще вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Последний раз. И круг правой. Левой. И слева. Прямые ноги наверх, на поясницу. Прямая. Выдох. Здесь живот в себя, таз вперед. Дыхание.
Хорошо, и круг левой. Круг правой. 2 руки вниз. Еще. Пятки в пол. Еще. Хорошо, вдох. И за руками вниз. Выдох. Руки в потолок, ладони. Встаем. Еще вниз. Вдох. И ладони в потолок. Хорошо, еще круг, обратный, круг, обратный. И здесь локтями встречаемся, вдох. Раскрыли грудь. Поменяли. Хорошо. Плие. Хорошо. Все. На календаре 12 июля, и именно сегодня свой профессиональный праздник, Всемирный день бортпроводника гражданской авиации, отмечают представители одной из самых романтичных специальностей в мире, больше нам известной как стюарды и стюардессы. Может показаться удивительным, но эта профессия имеет почти вековую историю. Считается, что она возникла в Германии в 1928 году, когда на борт самолета стали брать специального человека, в чьи обязанности входило обеспечение сервиса во время полета – стюарда. Прежде этим занимался второй пилот самолета, что было рискованно с точки зрения безопасности полета. Сначала функции бортпроводников выполняли мужчины, чаще всего ими были бывшие официанты дорогих ресторанов. Однако в 1930 году в Соединенных Штатах возникла идея привлечь к работе привлекательных девушек. Это должно было стать дополнительной рекламой пассажирских авиаперевозок. Существовал и еще один довод в пользу представительниц прекрасного пола. Они меньше весили, что имело большое значение для самолетов того времени. Доброе утро, дорогие телезрители! Я напоминаю, в эфире «Утро Калмыкии», с вами я, Мулан Курупшурова. И сегодня мое утро началось в компании с Аналом Бадмаевым, репетитором Государственного театра танца Калмыкии Айраты, заслуженным артистом Республики Калмыкия. Доброе утро, Санал, рада вас видеть. Санал, расскажите, когда вы решили связать свою жизнь с искусством и почему? Свою жизнь, наверное, с танцами я начал, наверное, с самого рождения, потому что я родился в семье танцоров, артистов. Родители мои танцевали в ансамбле «Тюльпан», там они познакомились, женились. Вот так получается. Отец мой являлся руководителем заслуженного коллектива Российской Федерации Дома народного творчества «Джангар». Далее меня дали в училище искусств, наше Листинское, где на отделение хореография. Первые мои педагоги были такие, как Галина Ильинична Манжиева, педагог классического танца, Толкачева Людмила Геннадьевна и Евгений Васильевич, педагоги народного танца. То есть я считаю, что у меня педагоги были очень сильные. Благодаря им, наверное, вот этого всего я достиг, которые заложили свои знания, вкладывали в нас. Ну а дальше параллельно учебы еще Петр Тимофеевич пригласил в Айрат нас. Это был 2003 год, 2002 год, когда мы пришли, молодые еще. Только начали учить программу, ходить номера тогда. Первые мои постановки это были танцевал, это были кочевники из программы «Друг степей Калмык». Такое было стремление прям танцевать эти танцы. Одно дело, когда ты видишь их со стороны, а другое, когда ты уже сам их этого. То есть какая-то твоя цель уже достигнута. Ну вот как раз, когда цель достигнута, сейчас вы не чувствуете выгорания? Не жалеете о своем выборе спустя годы? Нет, абсолютно нет. Я горжусь, что я работаю с такими людьми, как Петр Тимофеевич Нагбитов, в таком коллективе.
То, что, можно сказать, достиг сейчас, это благодаря тоже ему, Петру Тимофеевичу. Вашим преподавателям. Да. Санал, 12 июня прошел фестиваль дружбы народов, приуроченный ко Дню России, после которого вы готовили артистов уже к всероссийскому конкурсу хореографов, который прошел в Ярославле. Расскажите о процессе подготовки. Ну да, получилась такая накладочка, потому что фестиваль был сам такой грандиозный, больших масштабов. Приезжали такие коллективы, как Донбасс, Ставрополье, с Якутии. То есть нужно было показать это зрителям, как сказать, высший пилотаж, можно так сказать. В Ярославле еще была новая... Да, и параллельно, то есть мы еще готовились к конкурсу, всероссийский конкурс хореографов. У нас поехало 4 парня, квартет, тоже достойно представили республику, ансамбль, стали дипломантами этого конкурса. То есть это тоже такая накладочка получилась, но ничего, мы справились. И это ваша общая победа. Да, можно так сказать, победа наша общая. Санал, знаю, что в Ярославле вы готовили новую постановку, которая называлась «Улан-Зала». Долго ли приходилось готовить ее? Ну, конечно, постановка новая, это получается Владимир Петрович Надбитов, это сын Петра Тимофеевича, начинающий наш балетмейстер, да? Тоже как бы хотелось, чтобы помочь ему дать это. Хотелось бы, чтобы постановки, те, которые поставил Владимир Петрович, тоже они уже, получается, набирает, все набирает всяких просмотров, то же самое в соцсетях, зрителям нравится, то есть аплодисменты всегда. Ну и там у нас еще несколько номеров везли. Это «Эскетс Актыгби», танец белогвардейцев, воинов и «Дамджик». Санал, на данный момент вы готовите молодых артистов. Скажите, важно ли наличие образования, каких-то минимальных танцевальных навыков? Знаете, вот у артистов я считаю, то, что да, конечно, это было бы хорошо образование, но если человек бывает без образования, но он одаренный, то есть он будет лучше делать движения и стараться, чем тот человек, у которого есть образование. Так что я думаю, это все зависит тоже от Петра Тимофеевича. Вот он раскрывает людей очень хорошо, он видит сразу, можно сказать, насквозь человека. А вообще, по вашему мнению, какими качествами должен обладать вот начинающий артист для того, чтобы вот так вот выступать на сцене? Ну, знаете, разные артисты приходят. Главное, чтобы был слух музыкальный, это очень важно, потому что без него очень тяжело. Ну а дальше задача наших репетиторов. То есть Петр Тимофеевич поставил, сказал, все указания дал. Дальше работа репетиторов. То есть от нас тоже как бы зависит работа от этого будущего танцора. Ну, также мы готовим его, потом говорим Петру Тимофеевичу, он проверяет, смотрит, и все. Сталкивались ли вы с профессиональной ревностью, когда, допустим, ваш ученик говорил, что вот я бы хотел обучиться у другого человека? Нет, абсолютно не сталкивался даже. Не было такого? Нет, не было. Расскажите о каких-нибудь приятных моментах вашей деятельности, веселых, запоминающихся историй. Знаете, приятный момент был для меня, это вот, опять же, повторюсь, придем к конкурсу. Это, получается, моя первая работа репетиторов, как ребят готовили на конкурс, потому что так как пандемия, Петр Тимофеевич у нас в возрасте, так ему особо нежелательно было находиться тоже на работе, предостеречь себя, семью. И приходилось, считается, готовить их. То есть созваниваясь с Петром Тимофеевичем, он давал указания, и, получается, мы работали сами. А сейчас у вас впереди какие планы хотелось бы реализовать? Планы реализовать, это опять, получается, будет долгий процесс такой восстановления после пандемии, после этого всего.
То есть, когда коллектив был прям в расцвете силы, тут раз все закрылось. Ни концертов. Кстати, вот про концерты прям, я думаю, весь коллектив уже горит, жаждет это, ну, как сказать, горит желанием дать большие концерты здесь, в Элисте, у нас уже начать на больших сценах, на площадках. Потому что давно этого очень не было, получается. Но я думаю, мы с нашими телезрителями будем ждать наконец-таки этого момента. Санал, помимо танца, помимо вашей деятельности, чем вы вообще занимаетесь в свободное время? Может быть, у вас есть какие-то увлечения, хобби различные? Свободное время, знаете, сейчас его стало очень много из-за пандемии. Но то же самое, это даже, я не знаю, мне все время только работа и все. Это получается, потому что с детства меня заложили практически вот все, я кроме танцев. Санал, спасибо вам за нашу беседу, желаю вам успеха в дальнейшем. Сейчас у вас есть возможность пожелать и нашим телезрителям доброго утра. Хотелось бы пожелать всем крепкого здоровья в это сейчас трудное, как сказать, время. Берегите себя, своих родных, близких. Ну и, конечно же, поскорее бы начать вот это восстановить наш процесс, концертную деятельность, концерты дать в Элисте, поездить по районам Калмыкии. Берегите себя друг друга, надеюсь, скоро встретимся на сценах, мы покажем свои замечательные программы. Дорогие друзья, Улан Залатан, постановка Владимира Надбитова, музыка Саура Катаева, исполняют Царет Тернеев, Кирилл Калмыков, Ачир Манджеев и Андрей Ачиргаряев.
Чтобы быть трудоспособным и веселым на протяжении всего дня, нужно готовить себе вкусные и легкие питательные завтраки. После сна организм как никогда требует белков и углеводов, которые мы просто обязаны ему дать. Рецепт вкусного и питательного завтрака смотрите прямо сейчас. Доброе утро, Калмыкия! Сегодня я, Чураева Галина, приготовлю с вами вкусный бутерброд из глазуни. Для этого нам понадобится авокадо, огурец, мясная нарезка, красный перец, сметана. И приступаем! Жарим яйца глазуни. Главное, чтобы желток остался целым. И нужно уменьшить огонь. Накрываем крышкой, чтобы яйца наши прижарились. Солим по вкусу. Мы пожарили нашу глазунью, и теперь мы приготовим соус из сметаны и авокадо. Берем пару ложек сметаны, авокадо, все тщательно перемешиваем. Такой полезный соус для нашего бутерброда. Неплохая замена майонезу и покупным сырным соусом. Сначала намазываем соус на багет и собираем наш сэндвич. Мясо, овощи по вкусу. Такой быстрый, сытный багет у нас получился. Приятного аппетита! 11 июля свой профессиональный праздник отмечали работники почтовой связи День Российской почты. Первые почтовые ящики для сбора писем появились в Москве и Санкт-Петербурге в 1833 году. Они были установлены в мелочных лавках и кондитерских. Железнодорожным транспортом почту впервые отправили в 1837 году из Санкт-Петербурга в Царское Село. Впоследствии ее стали перевозить в специализированных почтовых вагонах и специально оборудованных каютах пароходов. Изменились способы оплаты, пересылки, посылок и писем. В 2003 году все существующие организации федеральной почтовой связи объединили в единый федеральный оператор почтовой связи – Федеральное государственное унитарное предприятие «Почта России», которое с 2013 года входит в перечень стратегических предприятий Российской Федерации. В 2019 году в ГУП «Почта России» было реорганизовано в акционерное общество «Почта России». Почтовики России ежегодно принимают, обрабатывают и доставляют более 2,5 миллиарда писем, около 140 миллионов посылок, а также более 1 миллиарда экземпляров печатных изданий для 20 миллионов подписчиков.
Доброе утро, дорогие телезрители. Я напоминаю, это «Утро Калмыкии». И сегодня у нас в гостях Данзан Бадмаев, мастер спорта по армрестлингу. Данзан, доброе утро. Доброе утро. Данзан, как начинается твое утро? Ну, наверняка с зарядки. Зарядка, да, зарядка, но не всегда. Как и обычный человек, я иногда, бывает, не успеваю и так далее. Но стараюсь, конечно, проводить зарядку. Именно вот как за здоровый образ жизни, да? Может быть, ты по утрам делаешь какую-то пробежку? Я прихожу на работу, я работаю фитнес-тренером, и, соответственно, там могу сделать, да, небольшое кардио. Вот так вот. Данзан, расскажи, ты мастер спорта по армрестлингу. Как ты пришел именно в этот спорт? Пришел я, изначально я занимался и вольной борьбой 2 года в школе. Немного боксом занимался, там, незначительно, в принципе. Потом просто ходил в зал с друзьями, поднимали железо. И через какой-то период тренировок, ну, через несколько лет, там, 2-3 года мне наскучило это. Просто тягать железо без соревновательного участия в чем-либо, ну, в соревнованиях, да. И потом мы с друзьями решили, с однокурсниками решили пойти на гиревой спорт. Пошли на гиревой спорт и прозанимавшись где-то месяц, я понял, что он мне не подходит, так как есть такие, ну, понятия антропометрические данные, где очень тоже влияет это. И в моментах, где я делал упражнения, я не мог выполнить правильно, в общем. И я увидел, ребята за столом борются. Решил попробовать первый раз и проиграл. Причем проиграл такому парню меньше меня, с меньшей мышечной массой. Меня это как бы удивило, во-первых, как можно быть. Это был как вызов, да? Да, и однокурсники надо мной посмеялись, как бы качался, толку нет, в общем. Ну и после я встретил тренера своего нынешнего, Евгения Джакураев, Евгений Юрьевич. И он меня потихоньку подтянул в этот вид спорта, объяснил, что здесь не только сила нужна, но и много техники, как бы. То есть от техники очень многое зависит, да? Да, Там это... неважно, насколько ты сильный, получается, насколько важно больше именно знания, да, получается, самого толчка, да? Или... Все в совокупности, скажем так, совокупности, потому что и одной техникой ничего не сделаешь, если силы не хватает. Поэтому здесь нужно все факторы накладываются друг на друга: скорость, техника, там, стратегия, выносливость. Ну, так вот, и опыт, соответственно. Чем больше занимаешься, тем начинает лучше получаться. И лучше ты ощущаешь поединок, руку свою лучше ощущаешь. Я его должен возьму. Просто разверните оба вот сюда. Николай Колесниченко, Алексей Гордов. Назови чуть-чуть. Когда вы там готовитесь, допустим, к соревнованиям каким-то, да, у вас упражнения получается только на руки, например, или на все тело, на все группы мышц? Нет, у нас
все тело участвует в работе, да. Тело у нас является как единый механизм, соответственно, все аспекты важны при подготовке. Просто у нас есть период, когда мы тренируемся, специализацию делаем, уже очень много упражнений под армрестлинг на верхнюю часть тела. А когда у нас межсезонье получается, когда мы не готовимся никуда, мы делаем ОФП, приседания, там, тяги, все, в общем, тренируем, грудные мышцы и вот так вот. Потому что все равно, если какой-то будет часть тела отставать, у тебя перестанет развитие общее, ну, специализированное, получается. Скажи, а вот ты говоришь, что ты занимался и вольной борьбой, и боксом, да? Почему армспорт? Ну, армспорт мы с детства с ребятами, с одноклассниками боролись. Было очень интересно. Здесь такой как бы симбиоз, что ли, как и спорт, и как бы это хобби, и как бы очень интересно, в общем, было. И постепенно вот я занялся им уже основательно, серьезно. А борьба тоже хороший вид спорта. Я просто, возможно, был очень молод, когда занимался борьбой. У меня не получалось изначально, и поэтому, возможно, это меня надломило в тот период. Я выступал, но не получалось у меня там в тройку даже войти. Так как молодой был, я, соответственно, нужно было еще позаниматься, но я бросил. Хотя я, ну, как бы жалел об этом, что я бросил. А сколько времени нужно, вот, допустим, новичку, да, который пришел заниматься армрестлингом, сколько времени ему нужно заниматься, чтобы получить вот мастера спорта, допустим, вот как ты? Все зависит, конечно, от физического как состояния. Да, тут однозначно ответить сложно будет, потому что у нас вид спорта очень важна генетика. Генетика, то есть, возможно, слышали, бывает, что говорят на человека, он худенький вроде, но жилистый, говорят, да, такой жилистый, он вроде маленький, может поднять большой вес. Это вот от природы, когда у человека очень сильные сухожилия, ну и мышцы. Обладая маленькой мышечной массой, он может поднять большой вес. И вот поэтому, если такой человек начинает заниматься, конечно, будут результаты быстрее, и менее путь будет как бы такой тяжелый. Но в любом случае результат будет у всех, просто у кого-то чуть дольше, у кого-то быстрее. Ну, примерно вот, минимум надо позаниматься, я думаю, года 2-3, чтобы какие-то результаты уже были. В каких-то соревнованиях уже участвовал? Да, я каждый год выступаю на чемпионат России. И у нас проходит всероссийский турнир Кубок Дружбы Калмыкии, куда съезжаются, ну, разные субъекты нашей федерации, Российской Федерации. Очень такой масштабный турнир, 20-21 субъект у нас в федерации приезжает. Весь Кавказ, и Центральная Россия и так далее. Бурятия даже приезжали, Якутия даже приезжали. Так вот. А Кубок Дружбы, расскажи о нем поподробнее. Получается, это такое масштабное соревнование, да? Именно по армрестлингу, да? Да. Кубок Дружбы у нас такой традиционный уже является турнир. Честно, уже даже не помню, какого года, 2005, наверное. С 2005 года, наверное, уже этот турнир идет. Постепенно он был такой более, как сказать, не охватывал такую большую массу спортсменов. Но со временем больше спортсменов стало узнавать об этом турнире, больше людей стали приезжать на турнир. Так, и турнир является мастерским, то есть спортсмен, который занимает первое место, выполняет норматив мастера спорта России. В нашем виде спорта очень сложно выполнить мастер, ну везде сложно как бы, да. Поэтому для нас мастер спорта это очень является крутым достижением. Чуть-чуть назад.
Есть лист. Лист мне показывает. Лист мне показывает. Еще лист. Здесь. А девушки у вас занимаются? Девушки занимаются, ну, на данный момент немножко отошли, там, с семейными обстоятельствами. Но мы стараемся подтягивать девчат. Просто многие боятся накачать руки, им кажется, что... Да, я думаю, что вот как раз, может быть, это миф или заблуждение, да, но девушка, которая, допустим, идет в армрестлинг, да, потом кажется, что будут тут огромные руки какие-то там, или как бицепсы, трицепсы, или еще что-то. Может быть, ты развеешь этот миф? Да, конечно, у нас есть такой миф, да, ну, может быть, отчасти. Просто девушкам априори им сложнее набрать мышечную массу, чем мужчине, по гормональному фону и так далее. И тренировки мужчин и женщин все равно отличаются. Мужчины все равно больше проводят, ну, делают упражнения на тренировку мышц, потому что хочется каждому мужчине мышцы подкачать. У девушек больше так специализация там и такие упражнения, которые не развивают большую мускулатуру. Даже если будет стараться девушка раскачать, у нее мало что получится в плане увеличения мышц. Единственный фактор — это может быть опять же генетика, когда бывает такое редко, очень редко, что девушки, немного позанимавшись, могут увеличить. Ну, это я один раз всего лишь встречал, работая фитнес-тренером, что у девушки такое произошло, что через некоторое время у нее начали мышцы появляться. Расскажи вот о направлении фитнес-тренера. Ты уже вот во второй раз, получается, говоришь об этом, да? Подробнее хотелось бы узнать, с кем ты занимаешься? Я тренирую людей в тренажерном зале и как бы всех тренирую, кто придет ко мне. То есть ограничений, там, допустим, по возрасту, по каким-то там параметрам нет? Нет. Может прийти любой? Да, может прийти абсолютно любой. Я обычно всегда... Спортсмен, не спортсмен, то есть все равно, да? Такой градации как бы нету. Любой человек укрепить здоровье. Там по разным причинам люди приходят в зал. Скинуть лишний вес. Ну, я думаю, что вот как раз девушки приходят, да, чаще всего скинуть лишний вес. Ну да, больше, наверное, 50%, 60%, наверное, больше скинуть. Скинуть или там укрепить тело. Там. Ну, Данзан, сейчас весна, и, может быть, какие-то советы будут для девушек, как вот как раз привести свое тело в порядок? Тело в порядок. Ну, сейчас весна, да, конечно, можно на стадионе делать упражнения определенные. Сейчас очень интернет как бы развит, и можно в Ютубе посмотреть упражнения, такие элементарные, в принципе, на свежем воздухе выполнять. Если не интересно это, можете прийти в зал, и в зале тренироваться. Ну и питание, соответственно. Питание, да. Питание — это основа всего, основа набора мышечной массы, основа похудения, там, сушки и так далее. Ну и результаты, соответственно. Результаты даже силовой работы. Там, любой спортсмен всегда должен держать режим питания, правильные продукты есть, меньше пищевого мусора, так сказать, кока-колы и так далее. Данзан, ты так очень интересно рассказываешь, на самом деле. Я думаю, что вот как раз рекомендации и по питанию, и по тренировкам наши телезрители будут использовать в своей обыденной жизни, скажем так. У тебя есть сейчас прекрасная возможность обратиться к нашим телезрителям, пожелать им доброго утра, и, может быть, опять же, какие-то рекомендации будут определенные. Пожалуйста. С добрым утром, дорогие телезрители.
Хотелось бы пожелать вам хорошего настроения, больше позитивных моментов в жизни. И занимайтесь спортом, старайтесь воспринимать спорт как, не знаю, как отдых. И тогда будет проще. Через какое-то время вы почувствуете, что вы уже не можете без спорта обойтись. Лето – это море ярких и теплых эмоций, которые хочется придерживаться во всем. Отличным способом выразить свое летнее настроение – это яркий летний маникюр на ногтях. Как правильно ухаживать за ногтями в летнее время, смотрите прямо сейчас. Всем привет, я мастер маникюра, меня зовут Наталья. Сегодня я хотела бы обсудить тему, как снять гель-лак в домашних условиях. Существует два способа снятия – опил и размачивание. Для опила нам понадобится пилочка и бафик-полировщик. Берем пилку и начинаем спиливать на себя покрытие. После того, как вы спилили, нам понадобится бафик, мы выравниваем ногтевую пластину и убираем остатки материала. Второй способ – это размачивание. Для этого нам понадобится пилочка, бафик, апельсиновая палочка, фольга, жидкость для снятия лака с содержанием ацетона. Сначала мы берем пилочку, снимаем глянцевое покрытие. После этого мы берем ватный диск, смачиваем его в ацетоне, ложим на ногтевую пластину и запечатываем фольгой. И так мы делаем с 10 пальчиками. И оставляем это на 7-10 минут. Мы выждали 7-10 минут. Сейчас снимаем фольгу и апельсиновой палочкой мы снимаем покрытие. После того, как мы его сняли, мы берем бафик и шлифуем, убирая остатки, и выравниваем ногтевую пластину. После того, как мы сняли покрытие, обязательно наносим увлажняющий крем и масло для кутикулы. Минутка красоты подошла к завершению. Я с вами прощаюсь. Выполняйте мои рекомендации, и ваши пальчики будут вам благодарны. Всем привет! Меня зовут Рима, я стилист по прическам. И сегодня я вам покажу, как можно сделать себе пучок, собрать волосы в прическу. Делаем пробор свой постоянный. Делим зоны у лица. Вот эти все волосы собираем в хвост, оставшиеся. Можно немножечко вытянуть объемчик по вашему желанию. Далее с этого хвоста мы делаем жгут.
крутим 2 пряди в одну сторону, а между собой в другую. И вот такой силиконовой резиночкой крепим кончики. Если жгут делать правильно, то он не будет раскручиваться. Далее его вытягиваем потихонечку. Делаем немного объемнее. Далее этот жгут мы крутим вокруг нашего основания по направлению жгута. Хвостик прячем под основную часть волос. И все крепим шпильками. Шпильками крепим со всех сторон. Далее у нас остались 2 прядки у лица. Мы их оформляем в эту зону. Немного прокручиваем. И прям вокруг можно пучка нашего. Тоже со всех сторон его крепим. Вот у нас наша прядка, мы ее должны закрыть шпилькой, иначе она будет вот здесь вот так торчать. Поправляем, где надо, объемчик делаем. Челку можно так приподнять и сбрызнуть лаком. Лаком брызгаем на расстоянии, рывками. Вот такой экспресс-пучок вы можете сделать в домашних условиях. Всем хорошего дня. Пока. Сегодня 12 июля, 3-й лунный день. Этот период активной борьбы, напора и агрессии. Пассивность недопустима. Как построите сегодня отношения, ситуацию, дела и тому подобное, такими они и будут весь лунный месяц. И если вы что-то хотите принципиально изменить в своей жизни, то это следует сделать именно в этот день. На любые предложения следует обращать внимание, поскольку они очень часто могут дать позитивный эффект. На этом наш эфир подошел к концу. Команда «Утро Калмыкии» желает вам энергичной и продуктивной недели. Всем пока!